Всем привет, ребят! Попали на мой YouTube канал Рахим Влог. Скорее подписывайся и ставь лайк на него. Сегодня мы будем делать обзорчик на вот такой слайм и размягчать его. Короче, понимаете, сколько времени я потратила на то, чтобы поставить вас нормально. Не обращайтесь на задний план, вот на эту банкочку. Потому что я забыла дома свой штатив, и поэтому вы стоите на такой тут конструкции. Просто нереально. Слайм выполнен вот в такой коробочке. Я первый раз такой покупаю, и сейчас должна его как-то открыть. Он не открывается. Кстати, эта штучка, я поняла, пока ты несла его домой, она вытаскивается. Показывать не буду, потом покажу. Как в открытии, просто не понимаю. Сейчас мы подковырнем и вот это. О, все. Он подковырнулся. Он кристальный, прозрачный, я это вижу. Давайте вот в него тыкнем. Он реально очень прозрачный, классно, мне нравится. В нем есть блесточки, не знаю, вам видно? Но в нем, да, видно. Погнали, посмотрим, какой он должен кликать. Он кликает. Тянется плохо, ужасно. И не хрустит. Ну, так крутит, но чуть-чуть. Погнали его размещать. Для этого у меня есть такая вот паста. Блин, потому что я хотела колгейт использовать, но колгейт, к сожалению, в прошлый раз растопил мой слайм. Из-за этого это видео не вышло на канал. Добавляю совсем чуть-чуть. Хочу разгущать по кусочкам, поэтому сейчас это оторву. И попытаюсь размягчить. Короче, ребят, я хочу вас предупредить, что, возможно, у меня сейчас отключится камера в какой-то момент. Но если не отключится, то ничего страшного. Но если она отключится, все-таки будет вторая часть скоро. Скоро прям она выйдет после этого видео. Просто вас предупреждаю. Не говорю, что она должна отключиться, но если она отключится, такое может случиться. Вот так, потому что зарядки очень мало у меня. Вот. Так, слайм, ну, уже получше стал тянуться, но он теряет свою прозрачность, но стал лучше тянуться. Но ведь главное превратить его в слайм. Чтобы сравнить, я оставила вот этот кусочек. Берем его, добавим еще вот так вот кусочек. И вымешиваем его. Ну, уже получше что-то. Уже что-то однозначно получше.